الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه أجمعين أما بعد. Это некоторые слова наставления, завещания братьям, каким должны они быть, или как общаться с своими женами, и имеют ли жены их права. Мы до этого выпустили или сделали запись, то, что каким должны быть права мужей для жен. Но сейчас мы сделаем теперь наоборот. Права жен, да, у мужей. Нет сомнения, то, что муж или мужчина должен дать права своей жены, сидеть с ней, разговаривать с ней, общаться с ней хорошо, как Пророк саллям это делал. Пришло в хадисе Бухари и Муслим от Аби Хурейра радийаллаху анху. Пророк саллям сказал: «Истаусу бин ниса хайра». «Истаусу бин ниса хайра». Относись к женщинам хорошо, я субханаллах. Это завещание Абуль Касим Мухаммад ибн Абдилла аль-Кураши саллаллаху алейхи вассалям. Его завещание мужчинам, он сказал: «Истаусу бин ниса хайра». Хадис муттафак алейх в Бухари Муслим. Относись к женщинам хорошо. Вот поэтому Ибн Баз рахимахуллах в своем фатава в 5-м муджалляде, в 5-м томе, он сказал: это приказ от пророка к мужьям, отцам, братьям и другим, чтобы они относились к своим сестрам или матерям, или дочерям, или женам хорошо, чтобы их обучили, чтобы им дали их права, и их направляли в правильное русло. Это имеется в виду. Это трактов Ибн Баз рахимахуллах. Это имеется в виду. Относиться к женщине хорошо, это имеется в виду. Когда ты ее обучаешь, делаешь правильное наставление, не даешь ее обиду, это относится хорошо. Не то, что ее запрешь дома. Вот поэтому в прошлом хадисе Бухари Муслим от Абдулла ибн Амр радийаллаху анху, когда он, вы знаете, что Абдулла ибн Амр был абид захид, не обращал внимания на свою жену. Его отец Амр ибн Ас женил его на самой красивой женщине курашитов, но он не обращал внимания. Вся своя суть он был айбадовал. Тогда Амр ибн Ас, его отец, пришел к пророку, сказал: «Я Расулуллах, он так делает, что ты скажи ему». Тогда его позвал ему. И тогда он сказал: «Инна ли нафсика алейка хакка, вали ахлика хакка, вали дайфика алейка хакка». Для твоей души, тела есть право кушать, питаться, отдыхать. Это право ты должен право дать. Не забывай, твое тело — это не твое тело. Аллах тебе дал, Аллах за это спросит тебя. Если ты это не оберег это тело, свою душу, завтра за это будешь отвечать перед Аллахом. И это амана. Это амана. Ай, тебе просто дано на какое-то время, а потом он опять заберет. Это не твое тело, брат. Ты не можешь сказать: я ты делаю, что хочу. Вали ахлика алейка хакка. Тоже жена, брат. Она не куколка, чтобы ты ее красиво одел, потом в угол поставил, и чтобы она там стояла. Она имеет право, имеет право на то, что имеет право. Шариат разрешил. За ней смотрели, с ней разговаривали. Сейчас ничего придет, мы как просто общался своими женами. С ними общаться, с ним поговорить, с ним посидеть. Их не права есть. Эти права ты должен дать. То же самое гость. Если гость к тебе пришел, его права есть. Ты не можешь его оставить дома, потом пойти сам делать, что хочешь. Гость имеет право накрыть ему стол, хорошие отношения, улыбаться. Это все его права гостя. И Пророк сказал: «Инна ли нафсика алейка хакка». Твое тело, твоя душа есть права. Дай эти права. Это завещание пророка. То же самое для жены, то же самое для гостей. То же самое пришло в хадисе Аби Хурейра в Бухари от Аби Джухайфа радийаллаху анху, когда Сальман своего брата, вы знаете, братья, что Пророк саллаллаху алейхи ва саллям братствовал среди соподвижников, и был брат Сальмана, был Абу Дарда был.
к нему пришел Абу Дарда, Сальман пришел к Абу Дарда зияра. И увидел жену Абу Дарда в очень нехорошем положении. Ее одежда была, она за собой не смотрела. И спросил. И тогда он сказал: зачем мне за собой смотреть, если Абу Дарда ночью не спит? Намаз делает. Утром ураза. История длинная, сейчас не буду входить эта история очень длинная. И тогда я вкратце скажу то, что ночью он, когда хотел Абу Дарда встать, Сальман сказал: нет, спи, еще не время. Когда последняя третья часть осталась, тогда он сказал: теперь вставай и делай намаз. Утром он не дал ему, чтобы ему разудержать. Тогда Абу Дарда пошел к пророку, сказал: я Расул. И он сказал, Сальман сказал: а ты кулли ди хаккин хакка. Каждый из твоего прав отдает прав. Они права с женой, права с тобой, для своего тела, души, права с братьями, права гостями. Это все права ты должен дать. Ты не можешь сказать: я буду сам по себе жить. Ты не имеешь так права делать. И он, Абу Дарда, пошел к пророку, обиженный. Он думал, сейчас скажет, обругает Сальмана. И он сказал: садака Сальман, садака Сальман. Сальман правильно сказал. Абу Дарда сказал пророку: он правильно сказал тебе. Делай, как он сказал. Ночью спать, отдыхай. Время для жены дай это время. Время для айбад дай время айбады. Время для детей дай время для детей. У каждого свое время есть, права есть. Ты не имеешь права эти права упущать. И он здесь подтвердил пророку саллям. Абу Дарда. Он подтвердил его. То же самое из этих прав общаться, хорошо общаться, известными путями. Аллах Субхану говорит: «Уаширухунна биль-ма'руф», сура Аль-Бакара. Общайтесь с ними, с своими женами, известными. Ибн Касир в своем тафсире, когда он трактовку сделал как это известными путями, как известно общаться с ними, хорошие слова говорить, хорошие деяния делать с женами, в хорошем положении быть, как слушать, как она любит. Она любит от тебя и видит тебя в хорошем положении, не в грязном положении. Делай этого. Плохие слова не говори. Делай этого. Это имеется. Это трактовка Ибн Касира. «Вааширухунна биль-ма'руф». Вот поэтому Ибн Хиббан в своем сахихе привел хадис: «Хайрукум ли ахлихи, ва ана хайрукум ли ахли». Хороший из вас тот, который для своей семьи. Братья, все могут бить свою жену. Все могут, каждый мужчина может свою силу испытать на своей жене. Но не каждый может быть хорошим. Иметь отношения, решать проблемы словами. Да, это трудно, но надо это сделать. Пророк так делал своими женами. Вот поэтому хайрукум ли ахлихи, ва ана хайру ли ахли. Самый из лучших вас, кто он? Тот, который, что сделал? Был хорошим своим женам. Это самое лучшее. То же самое пришло хадис на Термизи от слов Расула саллям: «Акмаль му'минина иманан ахсанум хулукан, ва хиярукум нисаихим». Самый полноценный мусульманин иманом, своей верой, это наилучший нравственный человек. Человек может быть только фарз делать намазы. Ночью не встает, утром раз не держит, но у него нравственные, да, очень хорошие. Натура очень хорошая. Он лучше, чем тот, который грубит людям, но ночью намаз встает. Лучше, чем он. Акмаль му'минина иманан ахсанум хулука. И что? Ва хиярукум нисаихим. Это тоже из полноценности. Если хочешь, это имам полноценным, имеет дело с своей женой, хорошие отношения делай, брат. Вот поэтому, братья, Расул саллям после намаза, после Айша, что он делал? Что в биографии Сир Набауя. Возвращался домой, сидел с женами, общался с ними, беседовал с ними вечером. Субханаллах, пророк, брат. Хайруль башар. Лучший из лучших. Но это он сделал, брат. Он мог сделать, например: вы женщина, я мужчина, я полноценный, вы неполноценный. Зачем мы с вами
общаться таким людям, общаться с вами. Нет, он так не делал. Он приходил, сидел с ними, разговаривал, спрашивал их нужды, что там есть, шутил с ними. Да. Пришло в хадисе Сунан Тирмизи от Анаса радийаллаху анху. Пророк саллям сказал Анасу: «Я буней, إذا دخلت على أهلك فسلم يكون سلامك بركة عليك وأهل بيتك». Хадис Шейх Аль-Бани Сахих сделал. Хадис Сунан Тирмизи. Сказал Анасу, своему служащему, да, которому он жил. У него слугой был же Анас ибн Малик. Сказал: «Я бунай, мой дитя. Если зайдешь, это ему завещание от пророка. Если зайдешь домой к своей семье, фасаллим, скажи ассаляму алейкум. Якуну саламака баракатан алейка ва аля ахли байтик». И с этого салама тебе будет дома, и для семьи, для тебя будет барака будет. Это вещи гайбия, это, брат. Это не просто так. Значит, если он так говорит, значит, так будет. И зайдешь домой, скажи ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Или ассаляму алейкум. Это будет барака для тебя, для твоей семьи. То же самое, братья. Значит, это что? Это если ты зашел домой. Это исправ жен для мужей. Если муж зашел домой, салам давать. Скажи ассаляму алейкум. То же самое, исправ этих прав, то, что делать, их содержать. Пришло в хадисе в Сахих Муслим от Джабир радийаллаху анху, Джабир Абдилля Ансари радийаллаху анху, от пророка сказал, он сказал: «Валахунна алейкум ризкухунна ва кисватухунна биль маруф». Ай, вы должны, своих жен, содержать и одевать биль маруф, чем вы одеваете. В каком положении таким одевайте их. Вот так пришло в хадисе Сунан Аби Дауд, который сейчас сделает трактовку, что такое маруф. Пришло в хадисе Аби Дауд, Сунан Аби Дауд, от хадиса Муавия ибн Хайда радийаллаху анху. قال: قلت يا رسول الله ما حق زوج أحدنا عليه. Он спросил пророка саллаллаху алейхи ва саллям, что права нашего жен для нас одного? Какое он право? Что они имеют? Какие у них права есть? Тогда он сказал: «Ан тут'имаха ида та'имт, ва таксуха иза иктасайт, ва ла тадрибу л-ваджх, ва ла туқаббих, ва ла тахджур илля фил бейт». И он сказал: вот те права, которые имеет она жена. Кормить ей то, что ты кормишь ее. Чем ты кормишь себя, корми ее то же самое. Среднее положение, дай среднее положение. Ты бедный, то же самое. Возьми так сук из эктасайт. Чем себя ты покупаешь, тоже и покупай. Какое тебе положение у тебя? Валя тадрибуль ваджх. Это ее права. Лицо не бей. Валя туқаббих. Не проклинай ее. Это тоже нельзя делать. Валя тахджур илля фил бейт. Валя тахджур илля фил бейт. А если хочешь не разговаривать, хочешь как-то там ее бойкотировать, на улицу не выгоняй. Дома делай это. Делай это дома. Она слушалась, заслужила, не надо ее на улицу выгонять, на показ ставить на людей. Дома это делай. Если это можешь делать, это есть. Потому что женщина нуждается в этом иногда. Если это сделать, то делай. То делай это дома. Это ее права. Кормить, чем ты кормишь себя, одевать ее, которую ты одеваешься, и не бей в лицо. Это ее прав. Нельзя бить в лицо. Запрещено это. То же самое, не проклинай ее. Это тоже запрещено. То же самое, если нужно ее наказать, накажи дома. Не выгоняй на улицу. Хадис Сунан Аби Дауд, хадис Сахих. То же самое из этих масаилов, я думаю, еще с этим мы закончим. Би'изниллях. Грех небережно выполнять затраты на что? Или вообще не выполнять, прекращать на семью. Человек, например, своей семьи не смотрит. Субханаллах. Есть такие глупые мужья. Жену не одевает, жену не кормит. Как мы знаем, что нафаката ваджиба, это обязано для мужа. И это небрежно относиться, это очень большой грех, братья. Того, что ты нарушаешь, проступаешь эти обязанности. Из них пришло в хадисе Ибн Хиббан фи Сахих. Просто он сказал:
«Инна Аллах саилун кулля ра'ин амма стар'аху ахфиза ан дайя хатта яс'аля ар-раджуля ан ахли бейти». Аллах Субхану Тааля спросит каждого, у кого было дано что? Власть. Или он имел, соблюдал, да, такие вот права у него были. Каждого спросит. А хафида он хранил, или упустил, или погубил, хатта яс'аля ар-раджуль ан ахли бейти. Даже мужчину спросит. Потому что домохозяин мужчина, он его спросит. И если вкратце сказать так, чтобы понятно были для братьев, каждый, у кого была, да, такой же, был хозяином, да, Аллах его спросит. Человек президента Аллах спросит. Правителя Аллах спросит. Губернатора Аллах спросит. Директора школы Аллах спросит. Из них даже спросит глава семьи. Он спросит. Скажет ему, что ты сделал? Хоронил свою семью и дал ее права, или упустил и погубил семью? За это будешь отвечать. Это большой грех, братья. То же самое пришло в Сахих Муслим от хадиса Абдулла ибн Амр. «Кафа биль мар'и исма ан яхбиса амман ямлику кута». Хватит для человека, для мужчины греха, если он кого содержал пропитанием и еще прекратил это. Хватит грехом. Это грех, хватит, чтобы за это отвечать перед Аллахом Субхану Тааля. Человек не смотрел, пренебрегал или небрежно относился к своим детям, женам, жене, детям. Он их должен кормить. Но он или не работал, или лентяйничал, или много чего там факторов. Все это он не делал. За это все ты ответишь перед Аллахом. Только это хватит человеку, кафа биль мар'и исма. Хватит за это только отвечать. Я имею в виду, грех большой там. По большой программе будешь перед Аллахом отвечать, брат. Я думаю, иншаллах, эти некоторые краткие вещи, чтобы каждый мужчина, женатый мужчина, семейный мужчина знал свои права, и что он имеет, и какие права жена имеет. Он тоже, ведь вещи тоже должен знать, чтобы не грешить, чтобы не повлекать на себя гнев Аллаха. Это не просто себя так женить, и все кончено. وبالله التوفيق وسبحانك اللهم بحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب العالمين.